Я вітаю глядачів телеканалу Ради. В ефірі, програма Позиція. Гість нашої студії, народний депутат України Олександр Бакуменко. Говорити ми будемо про систему оподаткування аграрно-промислового комплексу. Я вітаю вас в нашій студії. І зрештою переходимо одразу до теми бюджетної резолюції на 2016 рік. Передбачено зняття пільгового режиму оподаткування в аграрному секторі. Настільки це ризикована перспектива для АПК загалом. Ну, прежде всего, добрый день. Я хотел бы несколько цифр назвать, что такое АПК в сегодняшних условиях. У нас много говорят такие слова «локомотив экономики», «село вытягивает весь остальное». Это действительно 10% всего ВВП Украины. Это 42 миллиарда гривен налогов, которые поступают от, от АПК в бюджет, при том, что нам дают в виде спецрежима и фикционного податка приблизительно 18, 18 миллиардов. То есть сегодня АПК Украины датирует государственный бюджет. Кстати, только две страны в мире это делают: Украина и Аргентина. Mm -hmm. Все остальные, наоборот, страны датируют сельское хозяйство. Поэтому э, очень много реляций очень много красивых фраз, АПК и так далее. А э, ситуация, такая, которая конкретно сегодняшняя, мало кто э, профессионально говорит об этом. На самом деле, если мы с вами посмотрим э, такие показатели очень важные. Что же за 4 месяца прошло, произошло с АПК в этом году, то на 4,7% снизилось ВВП АПК впервые за последние 10 лет. Мы получили 1,2 миллиарда гривен убыток прямых. Получилось так, что многие не внесли аммиачных удобрений и других, потому что не было оборотных ресурсов. Отсутствуют все программы государственной поддержки АПК, за исключением спецрежима ПДВ и э, работа фиксованного податка. И ваш вопрос как раз очень правильный. Э, уряд подал в парламент бюджетную резолюцию, в котором э, говорит о том, что с 1 января 2016 года будет э, ликвидирован э, спецрежим для аграриев по э, налогу на добавленную стоимость. И э, регламентирует это тем, что это требование МВФ. Но не говорит о том, что у нас в коалиционной угоде, которая подписала 303 народных депутата, угу. этот пункт говорит следующее, что мы до 2018 года, 1 января, оставляем спецрежим. И это в том числе часть программы правительства. Последствия, но ну я коротко могу о них сказать, прежде всего я бы их разделил на несколько сегментов. Чисто для экономики Украины, что это будет. Для продовольственной безопасности, для социальной сферы, инвестиционной привлекательности и для э, платежного баланса. Если вы позволите, я несколько просто вам таких цифр приведу. Но прежде всего, э, если мы говорим в целом, как э, на Украине, что такое спецрежим, это приблизительно и э, около э, 14-15 миллиард, миллиардов гривен, которые остаются на счетах аграрных предприятий и не их тратят на развитие. В других странах мира такая поддержка в разы выше. В той же Европе это практически в 10 раз больше. В Америке в 7 раз, в России в 5 раз, в Беларуси в 7 раз. При действующих режимах мы находимся в неравных конкурентных условиях. Второй момент очень важный, страна находится на стадии войны практически. Поэтому инвестор в Украину не идет. единственный такой маячок, который его еще привлекает, это действие спецрежима. Что произойдет дальше? На сегодняшний день я вам говорил о тенденциях, и если еще отменить спецрежим, до 30% животноводческих предприятий будет убыточное. То бишь будет сокращение по прогнозам ученых – это около от 60 до 100 тысяч человек в сельском местности. Это значит о том, что эти люди придут на бирже труда, и им с бюджета надо будет компенсировать деньги. Второй момент. Представьте себе, что такой бизнес, особенно животноводство на селе, он социально ориентированный. Это и детские садики содержания, клубы, дороги и так далее. Что это для страны? Если будет снижаться объемы производства и животноводство и растениеводство, значит это уменьшится экспортный потенциал. Мы имеем единственную отрасль в Украине, которая имеет плюс 10 миллиардов платежные сальдо торгового баланса. Как минимум на полтора миллиарда снизится экспортная позиция, увеличится давление на национальную э, денежную единицу, будут проходить инфляционные процессы, уменьшится как минимум на 7-8 миллиардов поступлений в бюджет прямых налогов. То бишь, если говорить как экономист, если говорить человек, который понимает это все, то решение уряда не просто безглуздое, оно режет золотую курицу, которая несет сегодня яйца. То есть мы больше втрачаем, а не насправді матимемо. Ви от назвали зараз низку аргументів, і ту перспективу, скажем, складна перспектива, може очікувати загалом економіку держави, зважаючи на е, е, яке місце займає АПК в структурі взагалі української економіки. От як це питання розглядається в профільному парламентському комітеті? Ви є заступником голови з е, е, комітету з питань аграрної політики та земельних відносин. Зрештою, ви наголошуєте на цих аспектах і аргументах, які ви зараз е, В Абсолютно. Я вам скажу, независимо от того, в какую фракцию или партию входят депутаты, их 30, мы практически все единогласно поддерживаем то, о чем я вам говорил. 17 -го числа мы будем проводить комитетские слухания, как раз по спецрежиму, будем приглашать и ученых, и ассоциации, национальный бизнес для того, чтобы детально обговорить это все. И дальше, я думаю, результатом будет такого серьезного обговорения, это будет направленные наши письма президенту, премьеру, голове Верховной Рады, где аргументировано не просто, знаете, как у нас говорят, типа, сологини. Нет, мы аргументированно, так как я вам сейчас рассказываю, объясним, почему этого нельзя делать. Больше того, я вам скажу, вот все средовище бизнеса, аграрное, да, вот я был, буквально проводилась ВИЧ, все украинское, вчера, да, люди все подходят и говорят, неужели это произойдет. Я не хочу, чтобы был социальный взрыв на Украине. Крестьяне это терплячие люди. Мне не хотелось бы, чтобы 20-30 тысяч людей приходило под парламент и говорило, что вы делаете. Поэтому я думаю, что мы взвешенно, четко объясним и господину Яценюку, в том числе, и госпоже резко, что в этой стране аграрный сектор является базовым. И сегодня убивать такой сектор, это безграмотно и непрофессионально. То есть, понимание идет, что мы бьем не по селу, а по аграрному бизнесу. Принайменно, на такие аргументы Наголошується, що це не, зв... не, бізнес це зв'язано абсолютно. Я ще раз повторю, що аграрний бізнес несе на собі соціальну нагрузку, Те... не, це пов'язано, але зрештою до аграрного бізнесу, який дійсно несе, несе ще й велике соціальне навантаження, оскільки, як правило, є бюджету формуючим. Місцевих, місцевих бюджетів, то ми, а тут йде ставлення просто як до звичайного бізнесу, кажуть, що це великий аграрний бізнес, і він повинен бути на загальних умовах, як всі інші. Ви знаєте, от тут кроється на самом деле така хитра ловка. Я підчеркую ще раз, то, що зв'язано з АПК, во всьому світі датирується. А ми, наоборот, являємося донором. І цього донора, який ще розвивається, хочуть далі взагалі лишити оборотних ресурсів, решить стимулов для развития, убрать инвестиционную составляющую. Понимаете, что происходит? Говорится одно, а делается совершенно другое. Под благими намерениями дорога в ад выложена. И я всегда задаю, и хотел бы сейчас вот с, экрана задать госпоже резко вопрос. Скажите, пожалуйста, а чем отдавать деньги Международному валютному фонду, который мы сейчас привлекаем? Только реальный сектор экономики, который будет давать рост ВВП буде давати продукцію з додавленою стоїмостю, тільки він в стані дати долги України. І, зрештою, валютну масу якраз приносить сьогодні Конечно. зараз найбільше радий конкурс. Звісно, 35 кодус. Після того, як ми втратили металургію і хімію, зрештою, тут якраз і... І, розумієте, ви абсолютно правильно говорите, мені дуже складно на сьогоднішній день, приїжджаючи на будь-яке сільхозпредприємство небольшое, к фермеру, у якого руки mm. порепані від його труда, до ярки, яка сьогодні там з 4 утра, Мне складно объяснить, як же мы Здесь, в Киеве, вдруг решаем такие вопросы, что завтра вырезается поголов'я коров, что завтра они остаются без работы. Тобто наибольше постраждає тваринництво? Это однозначно. Ну и опять-таки, когда мы говорим, ну смотрите, простая цифра. В прошлом году Украина собрала рекордный урожай. 63 миллиона тонн. Все реки, все так красиво выступают. Ура, мы там вторые, по миру угу. по экспорту. А теперь задаем вопрос, а что заработала гравия? Оказывается, статистика говорит о том, что рентабельность растениеводства была на уровне 2%. Это самая низкая рентабельность за последние 10 лет. То есть практически в холостую сработал аграрный сектор. У нас девальвировалась национальная единица в три раза. Посмотрите, как капитализацию любых крупных наших компаний. Резко ушла вниз, пошли убытки. В животноводстве, снизенные объемы производства, яйца впервые за 15 лет, мясо птицы, свинины и так далее. Это ті показники, які говорять, що інерція буде в кінці року. Ми не дополучимо 10-15% як мінімум. А що буде з кредитуванням взагалі аграріїв? Ми розуміємо, що спочатку говорили про те, що треба здешевити доступ до кредитів для того, щоб якось можна було спокійно господарювати. Потім сказали, що форвардні закупівлі за рахунок заставу майбутнього врожаю зараз і цим проблеми. Конечно, ну во-первых, программа такая есть, 250 миллионов предусмотрено, даже это очень мало, но их пока физически нет. И вот uh -huh. меня всегда поражает, мы имеем профицит 4,1 миллиарда гривен, все говорят. Хорошо, скажите, пожалуйста, но почему при этом профиците нельзя в АПК направить хотя бы то, что принято уже в парламенте? Дать сдешевленные кредиты, абсолютно правильно, поддержать сегодня молочное скотарство, которое вырезаются коровы, каждый год мы теряем поголовье. О чем это говорит дальше? Стагнірують сьогодні, і якщо я вам назвав о том, що начинает даже как раньше рентабельная отрасль, на сьогоднішній день снижать біоми производства, то что-то в не так. Дійсно, птахівництво в Україні можна сказати, що є тим, якраз тією ланкою, яка сьогодні експортно спроможна, тобто на експорт, якраз це ця продукція іде, як і готова, так і от м'ясо птиці. Що буде зрештою в нас взагалі з аграрним сектором, якщо мати на увазі перспективу початку повному обсязі з 2016 року, дії угоди уже економічної її частини? Наскільки з якими ну, проблемами можуть зіткнутися аграрії, зважаючи і на цю перспективу, ще й відміни пільгового режиму податкування? Ну перше, я хотів би сказати. Смотрите, есть, если мы говорим о экспорте, uh -huh. то э, есть экспорт сырья, который называется пшеница, кукуруза и так далее. Есть экспорт уже продукции, которая называется уже у нас подсолнечное масло. Uh -huh. И есть продукция с высокой добавленной стоимостью, которая называется мясо, яйцо и так далее. Любая страна должна быть нацелена на, пол на получение и экспорт продукции с высокой добавленной стоимостью. Тогда это рабочие места, тогда это налоги здесь. И весь мир сегодня конкурирует за это. Хорошо, Украина экспортирует зерно, это тоже правильно, потому что у нас излишек его здесь, но гораздо лучше экспортировать добавленную продукцию. А теперь что происходит? Правильный вопрос. На этих рынках внешних жесткая конкуренция. И мы конкурируем сегодня с лучшими э, мировыми лидерами Америкой, Бразилией, всем остальным. И мы уже освоили 57 стран мира, в том числе вышли в Европейский Союз. И скажите, пожалуйста, как можно работать в неравных конкурентных условиях? Когда там стоимость денег до 5%, в Америке 2%, у нас 35%, и то их нету сегодня банковских. Когда у них системная поддержка АПК, а у нас последнее забрать хотят. Скажите, пожалуйста, как можно конкурировать на равных с мировыми лидерами? Вот вопрос, да, на сьогоднішній день. Тобто ми абсолютно будемо неконкурентно конкурентно на Но цьому пока... ринку і поступово почнемо втрачати навіть і ту незначну частину, яку ми маємо на сьогодні. Оскільки... Если, я в Ну перше... Первая... собі продукції буде вис... Перше, я хочу, щоб люди розуміли, які нас лиша ті народні депутати, которые сьогодні і в аграрному комітеті. Умные люди в парламенте. Мы не допустим. Мы сделаем все, чтобы это не прошло. Понимая, потому что мы тогда теряем перспективу Украины в целом. Угу. И поэтому я в этом уверен. Ну, я думаю, во-первых, здравый смысл возобладает. А второй мы просто не дадим. Я в блоке Петра Порошенко и первый буду выходить в трибуну и говорить, если это будет... Зділана, то ми не дадим та Зрештою, дійсно, поки що урядова резолюція бюджетна резолюція схвала не лише на рівні уряду. Парламент має тільки розпочати над нею таку детальну роботу зокрема, кожен в своїй своїх специфіка і своя сфера. Як будете вести ви і як будете переконувати своїх колег не голосувати за це? Чи будете ви готувати якісь комплексні заходи не лише в рамках режиму податкування, а загалом загальної підтримки аграрного сектора? Ну во перше ви правильний вопрос поставили. Я закабалслушний чоловік і вважаю, що все надо робити в рамках закона. тому ми плануємо. Комитетские слухания. Дальше, думаю, будет и парламентские. Мы проведем круглые столы большие, соберем бизнес украинский, сельских рад, okay. голов. Обязательно проведем региональные такие круглые столы с представлением всего бизнеса аграрного, с представлением общественных организаций, ученых и так далее. Для того, чтобы выслушать все точки зрения. И обязательно результати результативным это должно быть. Okay. И мы все время будем четко, понятно, профессионально объяснять всем людям, в том числе и парламентариям, какие последствия может нести отмена спецрежима. Загалом, як сьогодні потрібно підходити до розвитку аграрно-промислового комплексу, зважаючи на перспективу початку дії угоди про ЄС, можливо, систему податкування не варто залишати в тому варіанті, в якому вона є або в якому вона була. Можливо, якось диференційовано підійти до цієї теми, подивитися, як може спрацювати це в рамках взагалі України. Є ж різні регіони, є аграрно-орієнтовані регіони, є не зовсім регіони, де часті? Вдоль, взагалі прибутку, аграрний сектор займає не настільки багато місця. Чи потрібно якось підготувати якусь комплексну програму загалом розвитку АПК в Україні на сьогодні? Ну, Комплексна програма готується розвитку АПК, но я хотів би, щоб ви ще раз мене внимательно услышали. Якщо uh -huh. ми говоримо о базових условиях, и в мире на сьогоднішній день, во всем мире, в цивілізованих странах имеється система поддержки АПК. Почему, я говорю за спецрежим? Почему он очень важен? Смотрите, он работает з 1998 -го года. За время работы спецрежима мы увеличили объемы ВВП Украины, аграрного, на 60%. Мы увеличили экспорт в 7 раз. Понимаете о чем? То есть это эффективно. Угу. И самое важное в нем, здесь нет чиновника. Он в автоматическом режиме зачисляется на спецсчет предприятия, и оно его тратит на развитие. И здесь чиновнику ни взятки не несутся, ничего не делается. И это очень важно. Чтобы не да, называют коррупционной. Абсолютно. Право. Это это очень важно в том числе. Он очень эффективный. Да, до 2001 числа, января 2018 года мы будем разрабатывать э, комплекс э, другой по налоговой поддержке. Угу. Это может быть и частично прямая. Это поддержка сельских территорий, там фермерских хозяйств. Зеленая так называемая искрынка. Сейчас работа над этим ведется. Но сегодня на марше. Когда, ну представьте себе, вы меня прокредитовали, дали как иностранный инвестор на Украину кредит. Имеется законодательная база, которую вы видите, в которой есть спецрежим, который включается в бизнес-план. И вдруг кому-то захотелось это все поменять. И я говорю так, я в эту страну в жизни больше не приду. Что я в нее пришел, вложил, она а сегодняшний день мне говорит, парень, ты хороший, но ты работал по этим правилам, мы здесь поумнее, мы решили другие. Понимаете, нельзя так. Нельзя так, иначе так. Іначе ми небольших тих потенциальных потенціальних інвесторів, які остаются, остаются ще в Україні. А що взагалі зараз з доларами кредитами? Ми розуміємо, що в принципі, основні, основне те, чим живиться сьогодні аграрний комплекс, це і добрива, це і пальне. Ну, На жаль, прив'язка до долара досить значна. Що з зараз сьогодні сьогодні заграрієм, і як взагалі виходити із ситуації? Адже це все набагато з. Продукция стоит дороже. Смотрите, вы правильно вопрос подняли, продеваюровала, допустим, национальная единица mm -hmm. наша в три раза. У нас э, входящее для нас все сырье, вы правильно сказали, и топливо, которое в валюте, и минеральное удобрение, и семена, и средства защиты растений, племенные ресурсы, технологическое оборудование, все идет в валюте. А э, в основном продукция, к примеру, животноводства 85% реализуется Сахар. на внутреннем рынке. Покупательная способность населения очень низкая, людей и так загнали ниже плинтуса и коммуналками и всех остальным. То есть, когда растет цена, люди не в состоянии купить. Если цена не растет, значит есть убыток, значит надо закрывать предприятие. И те компании, которые шли в большом развитии, привлекали в основном кредиты в валюте, они потерпели больше всех. Потому что при девальвации такой гривни все потеряли в капитализации. А поднять цену продукции выше, чем да. все можливо, це не не реально это, возможно, это нереально, через что она просто не будет продаваться. И поэтому сегодня балансирует на грани рентабельности 3-5% uh -huh. предприятия, а кредитная нагрузка в валюте осталась. То есть проблем больше, чем надо. И сегодня еще при комплексе этих проблем нам говорят, а теперь еще и вам еще эту проблему, ребята. А ну подумаем, жить вы будете или нет. Такая удавка, знаете, красивая. И причем прикрывается Международным валютным фондом. Нет, не совсем так. Потому что Международный валютный фонд говорит сегодня правительству, сбалансируйте доходы и расходы бюджета. Uh -huh. Это правда. Но за счет кого? Нашли аграриев, козлов отпущения. ПДВ не, возмущает, не возмещается про экспорты зерна и технических культур. Теперь давайте спецрежим отменим. А потом вообще забьем последний год в гроб этой отрасли и будем говорить, какие мы правильные. Гравір сьогодні все-таки, ну, хоча б на цьому етапі залишити все так, як поки що діє, з жодних змін не вживати, тобто на 2016, принаймні, хоча б на 2016 рік, продовжити той режим оподаткування, який є на сьогодні. 16 і 17-й, як це записано, коаліційної угоді, і вона повторяє, Часть програми уряду угу. треба виконувати свої обіцятельства. Іначе я тоді не розумію, ми хто 303 народних депутатів, які її підписали, уряд це хто? обманщик или честный игрок на рынке, который принял эту программу. А теперь говорит, нет, ребята, это не так. Вы там подписываете, а мы будем делать, как мы считаем нужно. Нет, так не будет. И мы в парламенте дело сделаем все для того, чтобы перед нашими людьми, перед народом, перед дояркой, перед тартаристом А чесним чоловіком, чесним іменем в країні. якщо ви це все, що ви плануєте зробити, і не вдасться переконати. Наприклад, це таки буде ухвалена резолюція в тому варіанті, в якому подав сьогодні уряд. Вам доведеться йти іншим шляхом, ухвалювати додатковими законопроектами, уже відміняти те, що Нет. було прописане, так не вийде. Чи ви не так, не ну, голосувати так просто не получено. Ну мало того, не будемо голосувати, це однозначно. Вопрос а еще а тогда, когда уже будет из бюджет, тогда доведется изменивать эти вот статьи, которые предбачают... Ну, правильно, мы, поэтому я почему а -а -а. говорю это сейчас вам. Сейчас есть время все сделать цивилизованно, спокойно и нормально. Быть услышанными. Профессиональные люди, которые это все говорят, они должны быть услышаны. Понимаете, если мы не будем услышаны, мы будем действовать то, что нам дает законы Конституции. Значит, здесь будут люди под парламентом. Не мы их приведем, они сами сюда приедут. Вони будуть захищати основи свої будуще, дітей, всього остального. Ну я не хотів би такого розвіду. Сподіваюся, що вас почують, і завдяки навіть нашому ефіру, нашій програмі, можливо, буде знайдено той оптимальний варіант, який буде потрібен і аграріям, і буде на рівні загального державних бюджетних статей також відповідати тим потребам, які сьогодні є на рівні держави. Народный депутат Украины Александр Бакуменко был гостем нашей студии. Дякую вам Спасибо. за участие в нашем эфире. Нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтеся с нами и надалее. До побачення.